Ребята, сегодня мы узнаем, что вышло третья неделя 99 ночей. Давайте посмотрим, что в этой третьей неделе. И поиграем на ней, и посмотрим. Да, который раз я уже это говорю. Ну, погнали. Левы завершили свою мастерскую. Но под открытием Санта скрывается. Он установил свою башню, чтобы пытаться победить его, чтобы получить поверки. Да, ребята, хорошо, погнали, включается в игру. Вот мы с вами, ребята, и катки. Нам пора уже вот заниматься, как самчик. Нам нужно для того, чтобы открыть воркшоп, найти 12, как это называется, 17. Рождественский взгляд. Надо с вами найти, чтобы открыть мастерскую. Там 12. Вот мы сейчас, ребята, и будем этим заниматься. Вот. Надя-ка, ребят, с вами елки будем украшать. Вот, самый воркшоп. Наверное, уже открылся. Наверное, да. Я туда не влезу, мне не получается. Долго здесь их нет. И мне нужно поискать топливо для костра. Даже ну, даже не знаю. Все проверим. Наверное, будет, ребята, интересно. Но теперь топор. Это как? Так, нужен топор. Это мне надо. Нужно, ребят, с вами сейчас очень сильно поискать монеты. Все, ребят, погнали искать монеты. Купим мне. Ребята, я нашел практически достаточно монет, чтобы купить лестницу. Не знаю, может быть, мы без лома. Ну, а что мы можем с вами лучше пособирать на детство? Короче, вот. Пока будем собирать там. Ой. Он сам ушел. Ну, эльфов мы пока с вами спасать не собираемся. Не то взял. Не то. Нам нужно вот этих рождественских огней 12. Здравствуйте. Кстати, голоден. И пока вот будем с вами, ребят, добывать дерево. У нас уже 6 рождественских огней. Я постоянно привык эти рождественские огни в мешок класть. Ну, как будто бы дерево рублю для коса. Так. 9. И 10. Там еще 2 лука и все. Ну, да, здесь даже 3 бегает. Ладно. Эй, ребят. Чё? Вы правда что-то... Все, ребята, мы с вами смогли это сделать. Теперь нам нужно собрать все наше дерево, которое мы с вами срубили, и попытаться апнуть до 4-го левела. Или просто поискать топливо. Апнуть, то апнуть, ну, могли, ребят, с вами, но нам нужно
чуть получше, кое-что получше. Нам нужно что-то есть и уже идти биом украшать все эти елки. Да, ребята, это неплохое выйдет, наверное, видео. Постараюсь сделать нормальным. Угу. Так. Украшаем. Украсили. Украшаем. Украсили. Так. Мама-то мне вас хочется съесть. Ну, я не хочу с вами играться. Так, так, ну где же здесь еще только? Ребят, мы с вами подарочки откроем, я просто есть хочу. Не везет. Бандаж. Ну, никто взять не будет. Ребят, нам срочно нужна еда. Надо было мне маму купить. Да, где здесь? Даже волка здесь нет. Вы издеваетесь? О, да. Обожаю. Какие злые сегодня. Так, ну все, нам осталось еще практически 5 у меня осталось этих гирлянд. Только главный вопрос, куда их надо вешать. Ну, ролики, походу, уже закончились. Или нет? Вот. Вот одна. Так, хорошо. Это. Ну, еще еду. Ничего не понимаю. Ай, больно. Кстати, как раз таки и поесть можно. Так вот, когда день, мне все отлично видно. Даже лучше, чем с киборгом ночью. Лучше днем, чем ночью. Друзья мои дорогие, я вас спасать не буду. Я буду мастерскую спасать сегодня. Не вас, к сожалению. Так, ну где уже? Последняя юлочка, пожалуйста. Пожалуйста, последняя. Хотя бы одна, просто одна. Там разве нет елки? И что теперь? Не с этим. Может быть, просто до конца с вами должны апнуть костер. Какой у нас вообще уровень? Вы не помните? По-моему, нам нужен 4. Хотя у нас и так 4. Ура, последняя елка нашлась. Так, внимательно еще раз видели с вами. А так всегда бывает. Ладно. Как понимаю, походу, да. Ну все, ребят, нам пора не прощаться. У нас еще есть последняя делишка. Вот это. Потому что мне нужна лестница. Не пипикай, пожалуйста. Так, раз. Оп. И так просто ломаем.
Чисто, ребята. Чисто ломаем. Все, ребят, мы сломали. Понимаю, нам нужно спуститься вниз. Да, здесь уже лед. Эй, дружок. Я больно. Вообще уходи от меня. Ты мне не нравишься очень. От него ХП устанавливается так быстро. Ой, ребята, тот самый Санта. Нам правда нужна лопата. Оказалось. Ну ладно, ребят, ничего страшного. С лопатой мы быстро. Ребята, это наверное с вами, ребят. Можно добавить в тему видео рубиновый сундук, во-первых. Это вообще просто, ребята. Видишь, что нам? Тактический дробовик, ребята. Ох, ребята, это нам надо. Очень. Ну, погнали, ребят, дальше искать. Чуть-чуть нам совсем. Где-то тут или где-то здесь. Ой. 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 Ребятки, у меня вообще бандаж есть. Если вы не знаете. У меня испытывает либо, кстати, еще кто. Лучше похилиться. Так. Все, ребят. Блин, жалко, здесь нет. Хотя уголь нам нужен сейчас с собой. Все. У меня больше нет места. В мешке. Нам нужно практически одна стопка монет. Одна. Но ее почему-то нигде нет. Вообще. Я не знаю, где эта стопка. Но на стопудово где-то точно есть. Да, ура. Для меня это не ура. Мне нужна лопата. Это вообще неплохо, то, что мы сейчас просто, ребят, понимаете, мы будем сейчас со Сантой сражаться, и там будут всякие бесконечные подарочки. Вы офигеете просто, что там за подарочки будут у нас. Ура, последняя стопка нашлась. Ну все, ребят, нам осталось только купить одну лопату и... Ну, культисты, вы издеваетесь надо мной. Ах, ладно, ребят, с культистами посажаться можно. Быстро. Раз, два, три и все. Ладно. Это как-то может плохо получиться. Да, я знаю. Я могу этим культистам вообще за 2 секунды их уничтожу. У меня 2 уровень класса киборга. Только вот где они? О, это вы, да? Культисты плохие. О, смотрите, ребят. Как всегда, больше хп снес. Пау. Ребята, теперь нам нужно искать тот биом. Ну все, мы его сразу уже нашли. Нам нужно, ребята, быстро поесть, наверное. Ну, вот, быстро, точнее, залутать тут эту мастерскую, потому что, сами знаете, понимаете, а так. Вот мы с вами уже все сломали. Поднимаемся, получается. Прыгаем. Оп. Ну ладно. Осторожно запрыгиваем сюда. И осторожно перепрыгиваем сюда. Теперь. Все. Тут еще что ли? Какие люди в Голливуде. Это вообще. Так, все. Ходим за заднюю сторону. Всё. Теперь уничтожаем.
И как? Так. Ой, тот самый Санта. Ой. Мы можем вообще ему до конца хп снести, если только мы будем осторожней. А он даже туда пройти не может. Нифига себе круто. Да, ребят, у него половина хп. Ладно, ребят, мы все-таки с вами пойдем лучше. Пойдем поищем мне еду, только вот где? Так. Быстрее, ребята. Мы должны встретиться очень быстро. Так, еда. Быстрее. Ребята, мы с вами сдохли. Все, ребята, мы как только смогли, так и сделали. Спасибо за видео, всем пока.